Всех витаю. Людина давно просила попроверять с телевизора, с лампочек, популять прибором. Так что будем потроху пулять. Так, за материнок. Это, наверное, сыто. Железо хром. Никель 9 показываю. Ну, это не нержавейка. Причем я к восьмерка. Так. так, далее. Вот такая что Телевизора Просто зализа. Так, что все такое. Ну, это зачистить надо. Показываю сейчас. Хром, никель, зализа. Есть? Да. Так, зараз вот сюда проверим еще. Это надо зачистить. Да. Тоже, звичайно, нержавейка. Десятка. Это, я так понимаю, зуб все было. Так, далее. Вот такая залезяка. Так, ну тут показала 36 никеля. А искра была? Да? Mm -hmm. тут... тут, не было искры, да? Так, да. Ну тут тоже железо, хром, Никер. Здесь, так также 36 никеля. Ну, в принципе, это проходный материал. Это, ну, 4 гривны за процент. Ну, то в районе 120 гривен кило стоит. Вот такого. Плюс-минус. Так. Здесь я бачу Железо 99 высот. Так, дальше покажу язык. Железо хром. Есть. Есть. Так, из Есть. Так, зачищено. Зачищено. Зализа. Так, далее, да. Тут позачищал, ну, искра была везде. Железо. Ну, рамка, скорее всего, тоже железо. Все. Так так шо лампа чи лампы гми 7 та инч мы ага, в Ну, это уже что-то интересное. Необий показывает 98%. Вот эта железка даже не знаю что то надо узнавать на заводе так тут здесь было зачищено троси ага. интересный сплав Это первый раз так и бачу Так, показывает 24% титана и скикита то никелю. Никель с титаном. Ну, тут и искра была такая текала. Белая, как титан сказал. Так, и остальное. Там. Никель 99 И тут искры не было. Ну, то есть вот, вот это, да, чистый никель практично так. Что еще у нас? Так. Очень древний Samsung. Кожух кинескопа. Ну ладно. Кожух так кожух. Тут искра была, а не стык. Все не вот, вот Железо и цинк. В древних кинескопах так, есть. Все, что... угу. То есть проволока Ладно. Если проверять, так проверять усы. Ну, тут железо 99%. Есть так что у нас все в древнем самсунге Ну железо и хром, хромированный, скорее всего. Вот, С железо с цинком. Есть? Можно убрать. Все, ща ща двухтысячные ракы. ладно, это все просто залезло так и что мы имеем из цікавого это только не обий, никель с титаном и в лампах вот вся железка чистый нити. Так, ну, вроде все. Так, ну, все. Вот это проверял, это просто залеза. Ну, вот все, все крышечки, ну, тут ничего не конечно, пульнуть, кто не верит. А, из жесткого диска, да? Еще не проверял. Ну, железо, бье, олово, это просто луженая залеза. Так, и жесткий диск. У нас это магнитное кольцо, наверное, тут стояло. это, а скорее всего, просто нержавейка будет. Сейчас проверю. Ну, это железо с хромом. Ну, а это колечко. А вот это, скорее всего, будет какая нержавейка. Ну, так, да. 8 нікеля. Це звичайна ну, восьмерка. Там, це ценник на якщо без цього там в районі 35 гривні, там, до 40, якщо великий об'єм. На такий матеріал. Все, всім дякую, підписуйтесь.